Так, проблема у современных BLG Coolray. Есть такая проблемка. Вычитал и у себя заметил. Думал, у меня где-то скрипит обшивка. Вот это где-то у меня жена говорила, что где-то здесь скрипит. Типа обшивка или еще что-то. Я уже собирался проклеивать, вот это снимать антискрипом. Но случайно на форуме обнаружил то, что вот сидушка натирает пластик. Здесь вот под ремнем. И вот сейчас вот наклею антискрип на вот этот пластик. Так, где у нас там? Вот сюда наклею антискрип. И проблема устранится. А тут прям ездил, и мне это так не нравилось, напрягало. Все, теперь будет все хорошо. Пользуйтесь.